Всем здорово. Вот такая пушечка ко мне приехала на ремонт. Это такой детский квадрик, прям ух. Прям обалденная пушечка. Пятачки крутят очень резво. Мотор здесь обалденный, но сейчас обо всем по порядку. Честный обзор. Во-первых, этот квадрик с двигателем от Альфы на автомате. Как вам такое, ребятки? Вот такой моторчик тут, 110-очка Альфа. Квадрик этот 2003 года. Здесь видно. Да, есть нюансы. Откручивается вот это вот. Трубка. Откручивается вот эта выхлопуха. За свои бабки. Это обалденная машина. Вот такая вот тут. Также здесь я поменял ручку и тросик. Теперь все как часики. Также здесь заменен воздушный фильтр. Обслужен, почищен. Свечка здесь уже перерезанная. Это тоже минус. Поставил новый ключик зажигания. Как вообще, как часики работает. Подсосик. Вот такая тут грибатая резина. Просто пушка, а не резина. Цепь, которая перетянута. Но это не страшно. Амортизатор и тормоза, которых тоже практически нет. Но это не суть. Это же квадрик. Вот такой пульт, который уже намутили столько людей, лазили. И сидуха моего производства фигачил. Также здесь есть вот такой кенгурятник, который я тоже заварил по просьбе человека. Поменять тут еще надо вот эту штучку, которая делает очень плохо. Амортизаторы. Втулки с амортизатора. Ну а так, квадрик вполне живой. И даже очень бодренький. Ну и еще вот эта баночка глушителя держится на соплях.